Сегодня суббота, мы на море. Скоро. Здравствуйте, товарищи. Начинаем передачу на завтра. Это будет утро. Нет, сегодня. Нет, сейчас. Здравствуйте, товарищи. Начинаем передачу завтра. Это будет завтра. Нет. Тим сегодня. Нет. Мы хотим сейчас. Здравствуйте, товарищи. Начинаем программу передач на завтра. Это будет завтра. Нет. Тим сегодня. Нет. Здесь уже глубоко. Вот я. Это не воду кладу. Через нос. Ты как понял? Слышь, Ульяна, здесь скользко. Давай мы, наверное, не будем лазить по камням по этим, а? А? То, что делать? А на других можно? Слушай, я не знаю, с мамой скользко. Я не знаю, потому что не надо тут лазить. А на других можно? Здесь очень глубоко. Не знаю. Вот она тут третья. Вот туда перелезать надо, не надо. Я не полезу туда. С папой потом будешь, не надо. А мы тут с папой не идем. Подожди, не ходи, ребята пройдут. Ты распознали корабль? Что? Поздно сказал. Сейчас я залезу. Прыгай. Я знаю, где глубину померить. Погнали, там тоже можно. Классно. Погнали, Ирал. Классно. Дедаш, а зачем вот эти заборчики давно были? А здесь корабли сюда приплывали. И остались вот эти камни Да. от Камни. кораблев. Нет, это был причал. А как они приплывали? А вон туда, где он, дядя стоит, ловит рыбу, вон, видишь, далеко? Вот они туда приплывали, там, И залезали. да. И остались одни такие камешки. Да, а А как здесь они сюда приплывали? сюда не приплывали. А что вот тут? Зачем было? А это уже осталось, разваленное все. Они сбоку подплывали. Вот так, Да. и вот так. Да, вот там, да. Я камешки буду бросать. Камешки бросать буду. Мгм. Во какой! Я слезаю. Я слезаю. Только близко туда, дальше не подходи, там скользко, чтоб не упала об эти, Я к тебе. об железки. Чуть-чуть. Давай руку. Давай руку. Тихо, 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 аккуратно.
Класс! Юрас, в воду прыгай. А как спуститься? Сейчас будем спускаться. Сейчас я спущусь, а потом тебе. Юрас, давай еще раз сюда прыгнем. Они прыгать будут. Ты смотри, там камни. Здесь не глубоко, Юрас. Вон там огромная. Вон там огромная глубина. Нет, здесь не глубоко. Только камни. Где? Там аккуратно, ребята, смотрите. Юрас, смотри, глубоко ставлю на камень. Опа. Нет, тут железяки. Я иду отсюда, я не хочу, как ты можешь все ходить. Опа. Да куда ты прыгаешь? Сюда прыгай. Сюда прыгай, да? Сюда прыгай. Понял. Только по железяке. Классно. Вот мы были там на камнях. И сейчас надо еще окунуться с дедушкой. Правда. Деда, пойдем купаться, ладно? Ладно. Пошли.